У виконкому жовтоводської міськради відбулось чергове третє засідання ініціативної групи комунального майдану та керівництва житлово-комунального господарства. Продовжується пошук шляхів реформування жрео. Від ініціативної групи порівняльний аналіз ціни та якості комунальних послуг в місті Жовті Води та в Олександрії зробив адвокат Володимир Абрамов. Ініціативна група для прикладу взяла новий будинок по вулиці Будьоного, на який, як виявилося, нараховуються такі ж самі комунальні послуги і в такому ж розмірі, як на старий будинок. Крім цього, Тарифы в Александрии нищи майже в два с половиною разы. Далее – пряма мова. Что выяснилось. Убира... Уборка придомовой территории в Желтых водах – одна гривна 24 копейки за квадратный метр. Город Александрия – 028902495. Понятно, да? Вот где. А трудно проконтролировать, сколько придомовой территории. Кстати, если считать тариф внимательно, порядок расчета это тариф, то там на самом деле тариф рассчитывается не из расчета придомовой территории, а из расчета площади дома. Если вы возьмете хоть то постановление, как Олег Федорович говорит, хоть то постановление взять, то все равно надо брать по формуле там и там одинаковое, надо брать площадь дома. Но это еще не все. По поводу лифтов. Нам сказали, что лифты у нас останавливаются. У нас проблема с лифтами. Маленькие тарифы у нас в желтых водах. Криворожские. Ну, там в Александрии 0,39 тариф. Подобный дом. Подобный дом. Да, он может поменяться, не 30 Но вот на январь-февраль тариф такой пока. По поводу дератизации и дезинфекции. Там тоже есть эти тарифы. Только отличие вот в чем. У нас эти тарифы Суммы начисляются. А там по каждому дому начисляются. И если есть необходимость, расходуются. А если нет необходимости, эти суммы так и числятся за каждым жилым домом. Читаем геротизация. 296 гривен, дом 118, дезинсекция 126 гривен. Деньги есть у них, то есть надо будет провести. Они проведут. Дальше. Ну, дымовентиляционный канал это отдельная история, потому что их никто, я думаю, не вентили... Не... теперь рулонная кровля. Рулонная кровля. Вот у нас тариф дом 72028, здесь вот такой тариф. Но еще раз говорю, это реальный тариф, который начисляется, и здесь написано, фактически выполнена работы. Вот по этому тарифу здесь они ничего не делали. Они делали ремонт подъездов. Вот дом номер 118 реально сделали ремонт подъездов. Потрачено деньги на ремонт подъезда. Теперь по поводу ремонта кровли. Новый дом. 26 дом. О каких кровлях там идет речь вообще, да? А там тариф на кровлю 0,24. Мало чем отличается от 72 дома. 0,24. Какая кровля? Вы... Там же есть срок службы кровли, вы забыли, наверное. Дальше еще интереснее. По Александрии они четко определяют те ремонтные воздействия, которые они будут делать по каждому дому. Ремонт соколя. Четко понятно, что такое соколь. Цифры видны. Ремонт подъездов. Ну мы в своем доме за свои деньги ремонтируем. Может кто-то ремонтировал за счет жрева? Я не знаю. Пожирал. Ремонт оголовок. Они разваливаются, посмотрите, там же плита лежит на краю, она рассыпается, и тогда попадает вода и рвет ее зимой. Ну, что непонятно. Ремонт стыков. Посмотрите, что со стыками делается. А у нас в городе общая фраза «ремонт фасада дома». Просто ремонт фасада дома. Меня задают вопрос мои коллеги, юристы, и сотрудники, бухгалтера. А почему у нас в городе предусмотрен тариф на ликвидацию аварий, а в Александрии не предусмотрен тариф на ликвидацию аварий. Кстати, по новому дому 0,48. Новый дом, ликвидация аварий, независимо от дома, по какой улице, там, Стаханова, Пожарная, Будионова, 0,48. Почему не предусматривается вообще, а нет такого, предусмотреть плановые на аварию? Вы сделали ремонт трубопровода? Там же есть гарантия, вы забыли? Кто строители с крыши отремонтировать, там же вы же гарантии должны дать, да? И потом, если она будет течь, вы потом будете за свои деньги ремонтировать. Мы вам пишем претензию, вы поехали сделали. Нет такого планового затраты на аварию, нету такого. Дальше, ну промывка системы отопления, ну это даже не смешно, потому что, ну не промывает их. Ну промыли там в общежитии, потом мы судились, 33 тысячи взыскали с ПЖРО, потому что они так промыли, что давление бахнуло, порвало там. Теперь вот что делают там и что они делают у нас в городе. Это то, о чем выступал работник электросетей города Желтые Воды. Почему у нас в городе горят сети, почему у нас портится электрооборудование, бытовая техника? А потому что на вводе дома, который, когда идет раз, там стоят старые провода, действительно, это провода не медные, это алюминиевые провода. Но вы же себя говорите, что вы была за содержателей, надо было их заменить тогда за те деньги, которые вы берете с людей. Хоть, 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 хоть что-нибудь сделать тогда. Так вот, здесь они ремонтируют, а у нас, даже если вы посмотрите э, договор, который прилагается э, каждому жителю, должен, по, по договору сейчас еще поговорим, там, напис... там про это вообще ничего не говорит. Перечень услуг, которые нету этого, ремонт электрооборудования, в, под, а кто их будет делать это? А кто будет делать? А потом, когда горят, а составляют такое письмо и пишут, да это вы виноваты, да. жители, что поставили себе водогрейку. Заступник міського голови Анатолій Мелюшко, коментуючи адвоката Абрамова, сказав, що ініціативна група ідеалізує якість надання послуг в Олександрії і не все так там добре, як здається. Так от із усіх яких перечня услуг вони виконують только чотири. Перше, тобто по ліфтам 39 копійок, копеек, як ви говорите, совершенно вірно. тільки каразницю в тарифі за електроенергію. Люди, они снимают с той оплаты э, в тарифе и доплачивают, люди доплачивают с того тарифа. Вы же до конца не говорите, правду не говорите. Потом второй момент, с того перечня услуг, которые якобы там есть, вот, решают домовой, вот там созданы все домовые комитеты, есть там люди, да, и очень правильно говорят о том, что э, есть накопительная база, да, но если нужно ремонтировать кровлю, да, вот. и эта работа стоит гораздо больше, чем у них есть на счете, то люди платят наперед. Да, и да, это, это, это очень правильно. И мы это, это, это мы все видим. Только вы это. Потом по поводу мусора тоже это. Разницу в топливе и все остальное. Это же опять же доплачивается с того же тарифа, но только не, за, это, э, не довыполняются какие-то виды работ. Кроме этого, кроме этого, это не секрет. И вы можете, если взять статистику той же Александрии, то если сравнивать 2014 год и 2013 год, то работы, которые оказали фактически услуг, значительно меньше, процентов на 30-40, в связи с тем, что подорожали материалы, вы все прекрасно знаете, да, подорожала и работа. Но, но, когда мы начали смотреть формы, Виполнених работ. Тот, тот чоловік, которому нужно было исполнителю, который качественно хорошо заработал, к примеру, тисячу гривень, а ему заплатили 500. Представники ЖРЕО також не вважають, що треба брати приклад з міста Олександрії і в жовтих водах нічим не гірше. Почому не слушається втора сторона. Ви точно так же їздили і як кваліфіці як спеціалісти. И 10-й раз говорю, товарищи, пока мы будем работать на старых тарифах на 560-й постанове, поднимите ее, пожалуйста. Ну, Значит, вы никогда по одному дому по каждому года по 529 постановлению, которое четко, которое мы нам дали, дали и в 11 году на нее перейти и сейчас. Я рисую, я и четко определяет нормативный документ по каждому дому. Дом. И мы сейчас хотим по каждому дому. Вы же нам не даете с места сдвинуться. Меня, а сейчас... меня, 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 а меня, такая связь. Дайте, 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 дайте вас, сижу, уже, пожалуйста, я не а, у, у нас точно так же 34 человека ауковского персонала за весь коллектив. В чем Александрий в чем в лучше? В чем? Цены. Забыли финансовых потоков. И где туда Мы посмотрели, у них тоже есть и уборка 70, и мы смотрели, что они сделали. Так вот, вот это постановление дает возможность. Забрал ваш дом 8 тысяч. Мы вам сейчас убрали только один раз. Вы, вы, вы не сравниваете периодичность. Вы же не смотрите, какой процент ремонта. Вы смотрите, прибирание 70. А у нас 70, а у, них, у нас рубль у нас 70. Так может они как раз не прибирают, а ходят и бумажки забирают. Ведь никто не смотрит. Никто. Есть, когда читаешь постановление, есть написано, який перелик. И какая периодичность, никто не сравнит. Мы тоже поднимались. Мы начиная с какого с девятого года ездили. Пусть, скажет Наталья Викторовна, и Першоправо ездили. И из И везде были точно так же, начинались частные фирмы, И ни одно частное предприятие никогда не делало лучше, чем коммунальное предприятие. И мы со своей структурой сейчас... Мы, значит, подайте, подайте, послушайте, пожалуйста. И мы на сегодняшний момент, та структура, которая состоит, она сейчас и для людей шейшеков, и для людей со справками ходить. Нас устраивает эта структура. Но цена качества, с этой ценой, которая сейчас, качество никогда не будет. І все-таки приводячи конкретні приклади роботи нашого житлово-комунального господарства, ініціативна група наполягає на принципово новій структурі житлово-комунального господарства. Тут сказали, що Олександрія це не Приїжджаємо Приїжджаємо в Олександрію, а пройшли дожді. У нас і Олександрію дожди. і запитую я начальника управління. скільки вас з позаливало сьогодні після дожді. Я говорю, ні одного, я говорят, ні одного. Ну, одна ліньока забилася, там якісь є проблеми. А там абсагаліт у нас немає проблем з цим. Приїжджаю сюди, куди все виставило. У нас 20 домів залило. 4. У мене в під'їзді теж залило, відбило світ, не було світу. Це тільки тих, що Тому було зареєстровано. І це в жовтих водах стало нормою. Показують, по 5 людей виливають води, по 10 виливають. Це стало нормою, на це вже ніхто не реагує. Крім пежирого, у нас ще є управління. управління. Я просто, я просто знав, щоб ви, що ви розуміли, я хочу сказати, що ми повинні довести, що та система, яка сьогодні є, її не можна десь підріздушувати, реформувати. Вона просто гнила. Її потрібно повністю обслуговування будинків, жилих будинків, повинна займатися нова структура, яка буде щось робити. Оте, як вони роблять, вони їх не можна перевикувати, вони не хочуть слухати. Любой примір, який би ми вам не приводили, Вы ищете, что там плохо, а не ищете то, что хорошо. Вы раздали нам таблицы, где указали, был тариф рубль 60, к примеру, стал 3,70, и вот уменьшили и стал 2,60, а все остается так, как есть. Вы не хотите сдвинуться с этого. Вы начали сейчас собрание с чего? Что все нормально, все, можно расходиться. Да нет, уважаемые, вы выслушайте народ который вам предлагает, говорит и делает вместо вас работу, которые ездят, которые считают, которые вам четко в таблице это все показывают, а вы ухмеляетесь соседите. сидите. Каждый дом должен сдавать деньги, и каждый дом, хозяева дома, должны принимать участие в затратной части. На содержание конторы, я это говорил три года назад, нужно отдавать, как у людей, это не я придумал, 10, 15, 20 процентов. А вы, опять же, ухмылялись и говорили 1 процент на содержание конторы. Да? Так вот, эта система работает во всем мире, только глухой не услышит ее и слепой не увидит. Начальник житлово-комунального господарства виконкому Алла Камулікова готова розглядати деякі пропозиції ініціативної групи. Є раціональне зерно Олександрії. Вони мають можливість, так, да, вони працюють по другому постанові. І в будь-якому випадку ми будемо ці тарифи міняти. Чому? Ми, всі ми нормальні люди, ми розуміємо, що змінилася економічна ситуація. І по тим цінам не... Легче. тарифы будут меняться. В каком размере? У нас, допустим, самый дешевый дом вышел в на 70. Ну, вот мы посчитали в управлении, да, там, своими этими, это на 70, это уже эти 10 послуг, это то, что там с их периодичностью и все. Ну, более подробно, чтобы не занимать, я вам придете, расскажу, распечатаю, дам в руки, дом, дом обсудите. Но, но, нет, одну минуту буквально. Но эта постанова, на которую вот сейчас мы при переходе перейдем, она дает возможность эти деньги, допустим, дом заплатил за 10 послуг, ну, грубо говоря, там 50 гривен, да? то 50 гривен, если они считают нужными сегодня крыши, вот Александре делает, они не делают, как наша ЖЭО, один квадратный метр над дыркой. Они да. дальше, дальше и дальше. Может, 4 квартиры отремонтировать. И таким образом они решили эту проблему вот этих вечно текущих крыш. И если у нас человек свои деньги внес, а с него высчитывают только стоимость этой услуги, там 15 копеек или 20, и на 100 лет, то там, если он заплатил 1000, то вот его 100, 100 гривен, допустим, проплата, то эти 100 гривен и уходит в поражение. Ну, то есть, такие вот моменты, они будут учитываться. Я же не артистка, не надо мне помочь. Подсумывал дебаты между владою и народом адвокат Володимир Абрамов плохой опыт в Александрии, хороший опыт во Франции, хороший опыт в Финляндии. Возьмите там хоть какой-то опыт, хоть какой-то, который вы посчитаете хорошим. По поводу частных и коммунальных, тут я не могу все-таки не парировать, частного бизнеса и коммунального бизнеса. Ну, извините, такого как в коммунальном, в частном бизнесе быть не может просто. Ну, я не буду покупать по таким ценам, как покупаете вы, Я не буду так розходувати в тому числі трудові ресурси, так як ви, тому що капітальний бизнес бізнес ліве, получая прибыль, либо вмирає, а ви будете жити за після каких-то інших средств. Сьогодні заступник міського голови присутності кількох представників громадськості, підприємств, повідомив, що в них є план. Ми просимо. Ми надали свій план. Надайте нам свій план, як ви бачите реформування житлово-комунального господарства місті жовті води, для того, щоб ми теж прийняли участь участь у учас, учас цьому у відповідності до статті 11 закону України про житлово комунальні послуги, де зазначено, що громадськість має право приймати участь в розгляді цих програм, що ми робимо зараз. То надайте нам свій план, а не так у нас він є. Надайте цей план, ми його обговоримо, висловимо свої думки. Ну що ж, чи спонукає народ владу та керівництво жрео підготувати програму реформування, побачимо пізніше. А зараз люди з досвідом роботи в органах влади, спостерігаючи за процесом, радять наступне. Знаєте, серед чиновників є така фішка. Если хочешь какой-то вопрос заговорить, а не решить, создай комиссию. На комиссии этот вопрос заговори. В данном случае, наверное, принимая решение о создании комиссии, власть по этому пути и шла. Но учитывая, что в состав комиссии вошли люди с инициативной группы, очень активные люди со своей позиции жизненной, но ну, не удалось заговорить. И я думаю, что действительно вопрос будет решен и инициативная группа и власть найдут консенсус, и действительно реформы начнутся. Мой бы совет такой быть, надо начать этот вопрос рассматривать на сессии городского совета. Вернуться к тому решению городского совета, которое был, было принято в июле 2013 года. Заслушать соответствующее управление, которое отвечает за выполнение того решения. Или... Коммунально, да? А, да, совершенно верно. Или же профильного заступника, почему решение не выполнялось. И дать, э, депутаты должны дать оценку о бездеятельности этих людей. А далее-далее на той же сессии дать конкретные указания, решения принять с конкретными сроками по разработке программы по реформированию ЖКХ. И до тех пор, пока реформирование ЖКХ не пройдет у нас в городе, просто принять решение о замораживании тарифов по жилищно-коммунальным вопросам и поставить на этом точку до тех пор, пока реформа не пройдет. А затем уже вернуться действительно к рассмотрению, рассмотрению тарифов.